Легкая и грациозная походка – это способ заявить о себе всему миру, не произнеся ни одного слова. Походка – это очень красноречиво, и мужчины признаются, что прежде всего обращают внимание в женщине на походку и на осанку. Это в женщине говорит об очень-очень многом. Важно понимать, что осанка – это база для идеальной легкой грациозной походки. Но в осанке, в идеальной вертикали надо жить. Это должен быть ваш образ жизни. Для этого укрепляйте глубокие мышцы кора, и вам не придется держать осанку усилием воли. Осанка будет держать себя сама. А о том, как укреплять мышцы кора, смотрите в моих следующих видео. И для этого подпишитесь прямо сейчас, чтобы не пропустить новый ценный материал.